заменить этот фильтр. Идем. Идем сюда. Вот он здесь находится. Зажимаем отсюда. Вот он. Зажимаем. И вот, ребята, он здесь находится. Framboos, mama. Essa gosta. A coisa muito Все, почти. Ребята, вот она крышка. Вот она крышка, я открыл ее. Вот он как стоит фильтр, видите? Фильтр кабины. Ну что, хотел нас. Аккуратненько вытаскиваем сюда. Да, филме закончено. Вытаскиваем отсюда. Вот он фильтр. В каком состоянии? На протяжении года. Дайте больше филме. Сейчас берем новый фильтр. Вот он новый. Новый фильтр. И смотрим на стрелки. Видите? Стрелки идут вниз. Вот так же вставляем его обратно. Вот так. Вот так. Стрелки, видите? Стрелки, чтобы были вниз. Вот так. Сейчас вставляем обратно. Все. И должно защелкаться. Вот так. Хоп, все. Защелкнулись. Вот так. Вот так. Все. Закрываем обратно. Вставляем туда. Все.